В Украине в приветствовал от Полонского. Не, ну я знал, что путинская Россия представляет из себя идиотическую страну и вообще какое-то пошлое посмешище, но, но не до такой же степени. Все мы прекрасно знаем, что сейчас Путин приехал к своему подшефному этому бульбуфюреру туда во время оккупированную рашистами Беларусь, в Минск, якобы чтобы проводить какие-то там переговоры, ну а с ним же больше никто не разговаривает. Прям был. Бульбафюрера и президента Гвинеи э, Бесал, Якобы как какие-то переговоры проводить. О чем только смех и грех. Вот, но, знаете, оказалось все гораздо смешнее и печальнее. И вообще, у меня такое впечатление, что, знаете, мы имеем дело с пациентами дурдома. Да, так вот, так, насколько сейчас пришла информация, что туда же в Минск привезли вечно легитимного этого Витька Януковича. Я, не, я не шучу, абсолютно. Помните, этого клоуна привозили туда, по в 22 году, когда Россия только напала, его же хотели на царство поставить. Ну, и то ли его хотели поставить на царство, то ли этого второго клоуна Мураева. Вот. Ну, кого-то из них хотели, Путин там рассматривал разные варианты, думал же, что Киев будет за три дня, вот и, и вся эта билиберда. Что вы думаете, а, как вы считаете, почему, значит, Янукова сейчас туда привезли? Это цирк на дроте вообще. Значит, Путин заявил уже во всеуслышание, что он хочет начать мирные переговоры, но на той линии фронта, на которой он сейчас находится. Но, видимо, собственно, генералы объяснили ему, что дальше будет только хуже. Поэтому он пытается отхапать как можно больше. Но речь не об этом даже, речь я же сказал, что они идиоты. Да, так вот речь идет о том, что он хочет начать эти переговоры только не с украинскими властями, а вот с этим вечно легитимным, господи, прости, Януковичем, который представляет только свою собственную подагру и радикулит Азирова. Кили. Помните Килю Азирова? Да, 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 вот второй клуб. Да, так вот Янукову, Януковича этого привезли туда для переговоров с Путиным, значит, с Путиным якобы. Ну, ну, вы вообще представляете себе уровень маразма. А с другой стороны, вот так вот, если посмотреть на да, этот весь цирк то с другой стороны, ведь, кроме того, Януковича, и кроме этого недолегитимного Лукашенко, ведь ни один нормальный лидер с Путиным общаться не станет. Ой, извинился, извините, забыл же, за -то. в тоже будет, да. Но только за деньги.